Привет, друзья! Как и обещала, провожу для вас повторно урок с рисованием камина. Оцените уровень моей замороченности. Я провела прямой эфир, но мне не понравилась итоговая работа. Хочу объяснить почему и попробовать нарисовать с учетом всех своих недовольств. Значит, что мне здесь не нравится? Что камин где-то примерно получился посередине. Вот здесь линия, которая разделяет вот эту композицию и камин, где-то находится посередине. Не очень хорошо. Я хочу спустить камин немного ниже. Либо же надо его поднять выше, это сделать крупнее и выделить на переднем плане. Но мне все-таки хочется сконцентрировать внимание на огне. Дальше, мне кажется, что маленькие получились ботиночки. И вот эти предметы тоже можно сделать немного крупнее. Соответственно, что мне здесь еще понравилось? Понравилось, в принципе, как получился огонь. Понравилось то, что я поменяла местами камень и коврик. И как получился вот этот вот кусочек, мне тоже, в принципе, нравится. Вот попробуем повторить этот рисунок еще раз. Так. Значит, смотрите, что здесь важно еще учесть, что вот эти линии, они уходят туда, в перспективу, куда-то в точку схода. Поэтому нужно следить, чтобы вот эти линии все куда-то стремились в одну точку. Не было такого, что здесь так линия, а здесь вот так как-то. Дальше, вот эти линии тоже должны быть, по идее, они тоже должны уходить к линии схода, и вот эти углы тоже должны немного меняться. Вот. Не должны быть параллельны друг другу. Это мы с вами сейчас в рисунке. Нужно наметить, чтобы потом не забыть, когда будем в цвете работать. Вот. Значит, перенесу эту линию пола чуть ниже. Так. Камин сделаю побольше. То есть хочу, чтобы все-таки огонь был главным на этой картине. Тогда пропадет вот эта проблема с тем, что тут какая-то стена, которую непонятно чем заполнить. Пока начну с того, что я нарисую прямоугольник. Где-то вот так, наверное. Верхняя линия у меня уже будет, даже ее может быть, но она тоже должна стремиться к этой точке схода. Поэтому она не вот под таким углом, а уже практически параллельно краю листа. А может быть уже и даже чуть-чуть сюда. Вот. Дальше. Вот в этот прямоугольник пишу сам камин. Рисую такую арочку. Ой. По идее, здесь тоже нужно найти центр примерно так, что вот эта часть чуть больше, чем вот эта часть. И, наверное, сильно показала здесь. Найти вот эту часть, где начинается скругление. Тоже провести прямую, которая будет между этими двумя. И наклон у нее будет соответствующий. И соединить вот здесь арку плавной линии. Вот. Дальше здесь можно сразу же показать кирпичики. Я хочу вот с внешней стороны провести. Здесь прямо. Здесь началась эта вот арочка. Здесь тоже кирпичики. Дальше можно показать сюда глубину камина. Это мы его так видим. Вот. Здесь у нас... Что мне вот тут еще не понравилось, что вот тут непонятно какое-то место. Все-таки можно оставить здесь больше огня, а эту жердочку нарисовать чуть ниже. Вот. Мы это и покажем. Здесь жердочка. Вот здесь еще будет огонь. Здесь бревна. Здесь мы еще будем видеть стенку. И вот тут, соответственно, уже огонь. Но огонь я особо не прорисовываю.
Вот. Теперь явно на картине понятно, что камин — это у нас главный действующий персонаж. Дальше. Посмотрим, все ли в порядке. Все. Дальше коврик сделаю чуть-чуть поуже. Так, неудобно проводить. И вот здесь, в этом месте, я нарисую книгу, чашку, шоколадку. Значит, книга. Так, я пока намечаю, не прорисовываю, пока просто ищу удачное расположение. Тарелку я поставлю сюда. Стакан сделаю чуть-чуть побольше. Так. Мы смотрим на композицию сверху, поэтому у нас блюдце очень хорошо открыто. Хорошо видим вот этот вот эллипс, то есть он не превращается в такой плоский овальчик, а где-то наполовину окружности, так скажем, по размеру, по открытости. Сделаю книжку, чтобы она была более заметна, вот сюда. Так. И сюда. Вот, теперь мне не нравится, как вот эта книга лежит. Перенесу и поменяю, наверное, ей угол наклона вот в эту сторону сделаю. Вот, а сюда положу шоколадку. Это тоже лист непонятный. Здесь дольки шоколада. Вот. И тогда ботинки, как я и хотела изначально, поставлю вот сюда. Ботиночки. Значит, как строим ботинки? Находим вот линию того, как она стоит на плоскости, вот это. Дальше сюда строим прямоугольничек. От него вот мы отступаем, здесь будет подошва. Где-то здесь у нас начинается мех. Так. По идее, вот по правильному. Если упростить форму и сделать просто ботинок из прямоугольников, то получится вот такая фигура. И дальше мы уже вот эти линии вот мы показываем. Вот у нас ботиночек. Здесь у него подошва. Скругляем линии там, где нам нужно. Здесь у нас будет мех. И здесь все такое мягенькое, плавное. Вот. Здесь прорезь. Похоже на ботинок, может быть немного здесь как-то поуже сделать подошву. И таким же образом надо было его сюда немного сместить. Придется второй сюда рисовать. Продолжаем вот параллельно этой линии ставить ботиночек. Второй. Так. Можно повторить то же самое. Ой. Чуть-чуть. Так. Здесь поднимаем. Вот. Здесь лишнее сотру. Рисуем овальчик. Нет, показываем. И тоже лишние линии сейчас я сотру. Вот эта вот форма, когда мы ее простили, она нам помогает потом тени
положить. То есть понятно будет, что вот здесь будет тень, вот здесь будет тень, вот здесь на этой грани от огня тоже будет тень. Вот здесь будет у нас носик светлый. Здесь вот уже пяточку тоже понятно. Делаю побольше. Вот здесь будет светлый кусочек. Здесь боковая грань. Вот так ботиночки получились более правдоподобные. Этот хочу чуть поуже сделать. Вот. Теперь с этим надо разобраться более конкретно. Если мне нравится это расположение, и меня не смущает, что такая большая кружка, почти как ботинки, то можно уточнить. Тоже вот этот эллипс тоже у нас открыт хорошо. Здесь, ну, не буду я простраивать все это правильно, потому что очень маленький предмет, все равно в цвете не получится все досконально здесь соблюсти. Кружка, от нее тень. Значит, здесь сделаю побольше чуть-чуть книгу. Толщину книги покажу. И можно здесь еще какую-нибудь торчащую книжку нарисовать, тоже показав толщину. Так, и пускай это у нас страничка отворачивается немного сюда. Вот. И еще мне не очень нравится теперь, что вот эта линия коврика совпала с вот этими линиями. Я ее смещу чуть-чуть повыше. Чем ближе я ее сюда смещаю, тем больше у нее угол совпадает с вот этой линией. Меньше от нее отходит. Вот. Так, а еще вот здесь можно показать небольшую толщину. Вот это. Подставки. Вот. И теперь с вот этими линиями на коврике, смотрите, по идее они тоже где-то будут сходиться все в одной точке. Если мы посмотрим на референс, то они примерно идут под таким вот углом, то есть практически под 45 градусов. Вот, а здесь они уже будут идти вот в ту сторону, как бы, больше. Но это я утрирую, не сильно будет искажаться. И чем дальше, тем они будут более плоскими, более прямыми, так скажем. И опять же, вот такое движение линии, оно нам поможет сконцентрировать внимание на главном нашем экспонате, главном герое. Здесь можно тоже показать направление кирпичиков, чтобы не запутаться. Но здесь стена вот она идет вглубь. Кирпичики примерно вот так сюда. Тут уже ничего не видно будет. Вот. Теперь мне нравится больше здесь композиция, чем здесь.